Здравствуйте, в эфире выпуск новостей в студии Султания Ситакаева. О последних событиях прямо сейчас. Оторваны от цивилизации. Жители Симферопольского микрорайона Белая 5 жалуются на бездорожье. В Симферополе проинспектировали учебные заведения. Украина прекратила финансирование телеканала АТР. Крымские спортсмены на Евроазиатских играх. Кто и как представит крымско-татарский народ? Душой с крымско-татарским танцем сегодня отметили 100-летие со дня рождения артиста ансамбля «Хайтарма» Шевкета Мамутова. Председатель Комитета Государственной Думы России по финансовому рынку Анатолий Аксаков посетил Крым. В рамках рабочей поездки он побывал и на телеканале «Миллет». Встретился с генеральным директором Эрвином Мусаевым. Глава комитета рассказал нам о планах реализации поставленных Владимиром Путиным задач. Он считает, что это хорошая социальная поддержка для россиян. Мы уже приступили к работе в Госдуме, составили план работы. В ближайшее время с новым уже правительством обсудим этот план. Ну и, засучив рукава, будем готовить законы для реализации послания президента. Обсудили и цифровые инновации Крыма. По поручению президента необходимо обеспечить цифровую трансформацию производства. Для этого совместно с руководством республики уже выработана программа. Благодаря этой программе рассчитываем, что Крым будет передовым в России, будет показывать пример, как необходимо в этой области работать. Все сервисы, связанные с банковскими услугами, сервисы, связанные с туристическими услугами, с продажами билетов на транспорте, они будут цифровизированы, но плюс люди получат хорошую помощь с точки зрения доступа к чиновникам. С помощью современных электронных средств правительство страны сможет контролировать работу чиновников. Это повысит эффективность работы их на местах и уровень жизни в Крыму. Заасфальтировать основные улицы и увеличить количество маршрутов. Жители Белого 5 Симферополя годами просят помочь им решить транспортные проблемы микрорайона. С ними пообщался Руслан Минаев и готов рассказать все подробности. Жительница микрорайона Белая 5 Диляра Якубова показывает дорогу, по которой она ходит ежедневно. Выходит женщина на Конечной. При этом ей все равно приходится идти пешком около 2 километров. Идем домой по грязи. Вот эта улица центральная должна была быть Алмазарская, Конечная. Мы сейчас будем ехать туда. Сейчас Конечная остановка единственной здесь маршрутки находится на пересечении улиц Яшлар и Алмазарская. Дальше водители не едут, попросту боятся застрять. Жители просят продлить маршрут общественного транспорта до конца Алмазарской. Чтобы тем людям, которые живут в глуби, чтобы им было хотя бы ближе выходить на центральную улицу, уже выйти, сесть на маршрутку и поехать по своему месту назначения. Неизменный атрибут местных жителей – калоши и резиновые сапоги. По микрорайону они перемещаются только в них. Только калоши здесь спасают, потому что вот сами смотрите, везде грязь. И с осени до весны у нас калоши. Несмотря на многочисленные просьбы жителей заасфальтировать главные улицы микрорайона, дорог в Белом 5 не было никогда, говорит один из старейших жителей микрорайона Расим Куртвелиев. Я один из первых, кто приехал в Белое 5. Живу здесь уже больше 28 лет. Жители самостоятельно собирали деньги, засыпали щебень, но после осадков все размывается. А эта дорога ведет в микрорайон Загородный. Это кратчайший путь для жителей Белого 5, чтобы попасть в город. С недавних пор, вы видите, эту дорогу перекрыли такими плитами. Теперь люди оставляют свои машины здесь и идут до ближайшей остановки пешком. Преимущество этого пути в том, что с остановки в микрорайоне Загородный отправляются 5 видов транспорта. Для жителей такой вариант самый удобный. Еще перед Новым годом перекрыли, только я не могу понять, для чего они его перекрыли. Либо же не доделали, либо же, чтобы не ездили машины. В Государственном комитете по делам межнациональных отношений о проблеме знают. В администрации города Симферополя в настоящее время заключен контракт с проектной организацией, которая будет выполнять проектирование дороги с твердым покрытием протяженностью 2,4 километра. Председатель комитета отметил, работы планируют завершить до 30 ноября этого года. Руслан Минаев, Максим Турчев, Рафаэль Вахидов, телеканал «Миллет».
Чрезмерное загрязнение города рекламным мусором, хаотичное размещение кабельных сетей, порча имущества многоквартирных домов и неуплата налогов. Все эти вопросы стали темой совещания в Бахчисарае интернет-провайдеров с министром внутренней политики, информации и связи Крыма Сергеем Зыряновым. Провайдеры и администрация согласились наводить порядок, уже начать наводить порядок. Мы привезли с собой методические рекомендации, как это делать, и администрация совместно с провайдерами в ближайшее время рассмотрит эти рекомендации. Может, внесут свои какие-то корректировки, изменения и будут принимать буквально вот в ближайшие, я думаю, до конца января месяца примут и будут уже нормально идти цивилизованному диалогу. Всего в городе 8 интернет-провайдеров, из них только 2 платят официально. По словам главы администрации Бахчисарая, если провайдеры в ближайшее время не примут меры по устранению замечаний, то власти будут вынуждены принять крайние меры. Дальше мы уже будем действовать вплоть до отключения и снятия с опор освещения вот этих вот уже в нелегальном поле, кто работает. Это касается не только опор освещения, это касается крыш многоквартирных домов. То есть кто не хочет работать в правом поле, работать не будет никак. Также Сергей Зырянов предложил провести завтра субботник, на котором каждый из представителей кабельных сетей снимет со столбов города свои рекламы. Место встречи – городская администрация. Дальше они пройдут по всем микрорайонам Бахчисарая. Тот субботник, который планируется завтра, я думаю, да, наша компания, конечно, будет принимать участие. Те, что осталось завершить какие-то там моменты по поводу устранения рекламы, мы, конечно, устраним. Сегодня в Крыму более 200 провайдеров, которые оказывают услуги связи. Эта цифра значительно выше по сравнению с другими регионами России. Глава администрации Симферополя Елена Проценко проинспектировала работу учебных учреждений столицы. Она побывала в школе, гимназии и детском саду «Зайчик». Итоги визита в сюжете Айши Шулаковой. Глава администрации Симферополя Елена Проценко выездное совещание начинает в 39-й школе гимназии. Здесь учатся почти 1000 детей. Учебное заведение работает в 2 смены. Нравится учиться вам, детки? Экскурсию начали с учебных классов. Пообщались с педагогами и учениками школы. Затем осмотрели подсобные помещения и столовую. Здесь мы Особое внимание уделили организации детского питания, проверили систему контроля качества поставляемой продукции и условия ее хранения. Тепло, уютно, чисто очень, вкусно, хорошо пахнет и замечательная атмосфера. Детки улыбаются, детям нравится учиться. В выездном совещании также приняла участие замглавы администрации, начальник управления образования Татьяна Сухина. А это уже детский сад «Зайчик». Воспитанники учреждения проводят генеральную репетицию утренника. Разучивают песни, повторяют танцы. Телескопически позволяют вместить большое количество детей. Да. Детский сад «Зайчик» полностью обеспечен оборудованием, мебелью и оргтехникой. Вы сами организуете, да? Вы не только Нет, не сами. По словам Татьяны Сухиной, в Симферополе после послания президента Федеральному собранию планируют увеличить расходы на школьные завтраки. На сегодняшний день стоимость порции 36 рублей. Для учащихся начальных классов расходы на питание оплачиваются из муниципального бюджета, а это около 19 тысяч столичных учеников. Они получают бесплатный завтрак. Кроме того, дети льготных категорий, инвалиды, дети с ограниченными возможностями здоровья, дети из малоимущих семей, многодетные получают еще и обед на сумму 50 рублей. Плюс дети-сироты и дети, оставшиеся без попечения родителей. Для них на питание в день идет 159 рублей. Это за счет дополнительных выделенных денег из республиканского и муниципального бюджета – 40 миллионов рублей. Организацией питания в симферопольских школах занимается МУП «Горпищеторг». Как отметила Татьяна Сухина, предприятием довольны как родители, так и общественные организации. Айша Шулакова, телеканал «Миллет». Украина отключила вещание АТР на Крым, лишила финансирования единственного крымско-татарского канала в своем государстве, закрыла крымско-татарскую редакцию украинского телеканала и навещания UATV, а также убрала представителей незаконного вооруженного формирования «Аскер» с границы на Чангаре. Лишились крымские татары и представительства во властных структурах незалежной. Что происходит с покинувшими родину крымскими татарами в Украине, далее в нашем сюжете. Построили контрольный пункт въезда и выезда, в итоге Аскеру там нет места.
Организатор товарной энергетической блокады Крыма Ленур Ислямов не на шутку взъярился. Украина убрала вооруженных его аскеровцев с крымской границы. И это после всех подвигов, совершенных ради незалежной. Много лет участники национального батальона пытались контролировать грузоперевозки и пассажиропоток, прикрываясь борьбой с оккупацией. Вот только после смены власти в Киеве активисты пришлись не ко двору. По указанию нового президента Владимира Зеленского реконструировали украинский КПП. Аскеровцев и других участников незаконных батальонов убрали оттуда, заявив, что к государственным службам они не относятся, а значит, не имеют права находиться на границе. Об этом сообщил сам Ленур Ислямов, сказав, что молодым людям, которые были на блокаде и выполняли свой волонтерский долг, оказались не нужны стране. Сначала сказали, что там будет пограничная служба, потому что вы не относитесь к государственным службам. А сейчас нет места даже там, где сервисная зона, потому что его не запланировали. Батальон «Аскер» создал предприниматель Ленур Ислямов для организации блокады Крыма. Все мы помним, как в 2015 году они взрывали опоры, потом при их участии организовывалась продуктовая, водная, гражданская блокада. С точки зрения даже европейских ценностей, куда стремится Украина попасть, стать частью европейского сообщества, данные вещи были неприемлемы. Неутешительные вести не заставили себя ждать. И вот со стороны официального Киева наносится новый удар по Ленуру Ислямову. Украина отключает вещание АТР на Крым. Телеканал задолжал более 38 миллионов рублей израильской спутниковой компании за аренду помещения в Киеве. Но взять деньги неоткуда. Для АТРовцев государственные украинские счета обнулились. Канал попросту стал изгоем страны, в которую сбежал. Сейчас производство программ сократилось на 90%. Об этом на своей странице в Facebook написал заместитель генерального директора телеканала АТР Айдер Муждабаев. Трансляцию нам отключили утром из-за задолженности АТР перед израильской спутниковой компанией, которую мы должны были закрыть до Нового года. Что с этим делать, пока, честно сказать, не ясно. Производство программ пока сокращено на 90%. В 2019-м Счетная палата Украины выявила колоссальные нарушения в освоении бюджетных денег коммерческим каналам. В отчете ясно указано, с 2016 по 2018 год АТРу выделили более 149 миллионов гривен. 123 миллиона направлены на поддержание работы в Киеве. Но позже выяснили, что расходование денег шло в нарушение законов Украины, да и совсем не по назначению. Уважаемые телезрители, к сожалению, в этом году мы провели последний эфир Юз-Юзгия. Надеюсь, гости нашей программы, которая началась с Ибрагимом Умеровым, а закрылась мною, мы сумели обсудить интересные темы. А это прощальная речь ведущего украинского телеканала и на вещание UATV. Крымско-татарскую редакцию закрыли 13 января. Коллектив отправили в отпуск. Об этом сообщила экс-замминистра информационной политики Украины имени Джепар на своей странице в Facebook. Лишение финансирования телеканала АТР и закрытие крымско-татарской редакции ЮАТВ – это абсолютно предсказуемая и логичная история, потому что для Украины, как для государства, крымские татары и крымско-татарская тема в целом – это было инструментом манипуляции. И теперь, когда этот инструмент оказался абсолютно неэффективным, его бросили на произвол судьбы. Телеканал создало Министерство информационной политики Украины в 2015 году. UATV был доступен в кабельных сетях во всем мире. Очевидно, что политические иммигранты, в том числе и руководство телеканала АТР, она откровенно просчиталась. Просто очень жаль наших ребят, молодых крымских татар, которые поверили политиканам, поверили лжи такой политической и сегодня оказались на обочине большой дороги на чужбине. Мустафа Джемилев настаивает на участии крымских татар в нормандской четверке. Он также подверг критике руководства страны за то, что крымские татары сегодня не представлены в органах украинской власти. Потребовал, чтобы представители крымских татар присутствовали во всех ведомствах Украины. Также народный депутат с отчаянием заявил, что сегодня на международной арене тема Крыма практически не звучит. Я не говорю о том, чтобы в мировой прессе о Крыме говорили так же, как и в 2014 году. Тем не менее, тема восстановления территориальной целостности должна быть на первом плане. Мы утрачиваем какие-то свои позиции.
Мустафа Джемилев обеспокоен не зря, ведь в сентябре прошлого года сам же остался неудел. Президент Украины Владимир Зеленский ликвидировал аппарат уполномоченного по делам крымско-татарского народа и снял с соответствующей должности действующего омбудсмена и депутата Верховной Рады. На сегодняшний день эти люди ничем похвастаться не могут. Они не могут выйти даже к тем немногочисленным своим сторонникам, которые побежали вслед за ними. Это немного людей, но как бы это тоже наши соотечественники. Но на сегодняшний день ни Чумаров, ни Джемилев, ни Ислямов выйдет не может сказать: за 6 лет мы достигли вот этого, у нас есть это, у них нету ничего. Все это черным по белому трактует, что покинувшие родину крымские татары остались ненужными стране, за которую шли напролом. Наджия Исаева, телеканал «Миллет». Выдающийся артист, танцор легендарного народного ансамбля «Хайтарма», харизматичный мужчина с тонким юмором, таким Шевкета Мамутова запомнили его друзья и товарищи. 16 января ему бы исполнилось 100 лет. В память о нем в Крымско-татарской библиотеке имени Исмаила Гаспринского прошел вечер народного танца. На нем побывала и Фатиме Сейдаметова. Красивая осанка, образ статного и гордого крымского татарина отображается в каждом национальном танце. Словно стремительные орлы в воздухе, они парили на сцене. Так Линияр Якубова вспоминает концерт Цыбри Реджеповой, где выступали Рифат Асанов, Аким Джемилев и Шевкет Мамутов. Когда они выходили на сцену, все сразу поднимались с мест, словно сами готовы выйти на сцену и танцевать. Один танцевал лучше другого. Ей тогда было 18. Вскоре и сама Линияр Ханум стала их коллегой. По рассказам Февзиалиева, зрители с нетерпением ждали каждый концерт ансамбля. Как-то слышим за занавесом шумно. До выхода оставалось минут 15. Смотрим, а там аншлаг в Астрахани. Тогда это был ансамбль крымско-татарского танца, песни и плясок. Вскоре его назвали «Хайтармой». У каждого из танцоров был свой стиль, вспоминает дочь Шевкета Мамутова Фатиме Ханам. В детстве отец часто брал меня с собой в театр. До сих пор в памяти, как танцевали Рифат Асанов, Аким Джемилев и мой папа. Они были друзьями, и все трое очень хорошо танцевали. Удивительно то, что дома солист легендарного ансамбля никогда не танцевал и не учил своих детей. Любовь к крымско-татарской культуре Фатиме Ханум передалась по наследству. Среди нас танцую только я. Раньше, если шла на свадьбу и возвращалась, не станцевав, можно считать, что и свадьбы не было. Кроме крымско-татарских танцев, Шевкет Ага с легкостью исполнял танцы других народов. Одним из любимых была лезгинка. У него была такая особенность, он все делал с ноткой юмора. Он всегда был скромным и с улыбкой на лице. В память о народном артисте крымско-татарские танцы исполняют воспитанники ансамбля «Теселя», художественный руководитель Мунир Аблаев. В прошлом неотъемлемая часть легендарной Хайтармы. Мы вернулись в Крым и на родине уже развиваемся. Поднимаем нашу хореографию на новый уровень. Родные, друзья и близкие Шевкета Мамутова вспоминали его талант, любовь к искусству и веселый нрав. В этом танце и внутренняя энергетика, и свои методы исполнения. Словами не объяснить. Я бы показал, но я уже тоже постарел. Сам Шевкет Мамутов танцевал 16 лет. В Хайтарме проработал до 64 года. Народный артист, как и другие солисты ансамбля, несмотря на все трудности, внес бесценный вклад в национальное искусство крымских татар. Фатиме Сейдаметова, Дмитрий Низовой, телеканал «Миллет». Восьмикратный чемпион Крыма, чемпион Европы и кандидат в мастера спорта по ММА Садых Дерман примет участие на Евроазиатских играх в Таиланде. Сейчас спортсмен активно готовится к соревнованию. На тренировках побывала и наша съемочная группа. Пробежка, кардиотренировка и упражнения для растяжки мышц. Восьмикратный чемпион Крыма Садых Дерман готовится к Евроазиатским играм по ММА в Таиланде. 4-часовые усиленные тренировки каждый день. Буквально года 3 назад начал заниматься смешанными единоборствами. Смешанные единоборства включают в себя также и ударную технику, и борцовскую, борьба в
партере, поэтому очень много тренируюсь с каждыми тренерами. Вот, допустим, сегодня у меня тренировка по борьбе, вчера была ударная тренировка. Применяя самые эффективные приемы, спортсмен уже стал чемпионом Европы и призером чемпионата мира по смешанным боевым искусствам. И это были первые большие достижения Садыха в ММА. Это была контратака от бедра. Ну, один из эффективных приемов в ММА, часто отрабатываем его. В возрасте 9 лет Садых начал заниматься боксом. За 12 лет юношеская увлеченность переросла в большой спорт. Путь к профессиональной деятельности был непростым. Его он сравнивает с историей своего народа. Вдохновляет меня мой народ, который всю свою жизнь борется со всем. Хочется прославить свой народ, чтобы во всем мире знали, кто такие крымские татары. Это и движет меня. Больше года по борьбе тренирует Садыха Эннан Сеферов. По его словам, спортсмен уже хорошо подготовлен физически. Теперь нужно отрабатывать ударную технику. Качество все есть, он уже готовый спортсмен. Просто я же говорю, в таких видах спорта вот ему нужно больше уделить внимание борьбе, чем мы и занимаемся. Ставили больше борцовскую подготовку. Садыха поддерживают не только родные, но и друзья-спортсмены. Все они верят в его победу и желают красивых и ярких боев. Спортсмен всего добивается, молодец, не останавливается на достигнутом. Вот. Желаю ему успехов, побед. На международном соревновании в Таиланде спортсмен с гордостью представит свою родину и надеется отличиться главными качествами крымско-татарского народа. Упорством, горячей кровью крымских татар и флаг крымско-татарского народа всегда будет со мной. София Шукурова, Султания Ситакаева, Рафаэль Вахидов, телеканал Миллет. Это все новости на сегодня. Оставайтесь с телеканалом Миллет. Всего доброго.